So in this video, I'm gonna explain the repository pattern. So let's start and let's take a look at existing app architecture. In the apps we've built so far, we use it like our room dot room database directly from our view models, or we use it retrofit instance directly from our view model. It was fine for a short term, but when our app needs to get data from several resources, like from both from network and both from local database or from other source like Firebase, it becomes it can get quite complex, right? So programmers developed the repository layer, so it's like additional layer to deal with that. So yeah, let's like consider one use case. This we will do this Codelab in this lecture, but before that, let's consider this some theory. Let's have some theory. Let me like enable this presenter view. This table summarize how quickly we can access our data. So for example, when you use live data, it can be very fast. So we use it, right? So we use it in our view models. And when we use room database, it can be slow, relatively slow, because it's getting data from database. It's IO operation, right? So it needs to open database, open connection, fetch data in the close, and that can be slow. And the third one is reading data from network, so getting data from our backend service and so on. So it's the slowest one, right? So it's like sending network request, waiting and till backend process it and waiting for answer and so on. So it's the slowest one, but we need to give the greatest user experience, right? So, and we have to combine them. How can we combine them? So usually we cache our network responses. So it means that, for example, when you have internet, you will download it for once, and you can use room to cache it locally, so you can save it to local database, and when user visits the same page next time, if there is no internet or the internet is slow, you can just show the cached version, right? So you don't need to cache again, you don't need to fetch it again. So cache can be like LRU cache, so you can read about that, so or FRU cache, frequently accessed values, or other algorithm. It's not like so important. The important part is using the cache, right? So it can give the great user experience. And the repository pattern. And let's imagine that we have multiple data sources and we need to use that caching mechanism. And we can place that caching logic inside our repository. So let's like take a look. So we will introduce the other layer, repository layer. So it's a class, it's just class with interface, and we will inside the repository we will decide whether to cache user to get data from remote data source or from room or from some mock data source, right? So when for example, it's like good practice to use some mock backend when your backend is not ready. So for example, when you are working on some startup, your backend implementation can be delayed, and in such cases you can implement some mock backend and use that temporarily, right? So then when backend will be ready, you can just replace it with the actual data source. Another case is that when you write tests, so automated tests, you can use that mock backend, because tests run quite
frequently, and when each time you will use the real data source, it will send them unnecessary requests, right, for each test. That's why people use Mock backend for that. Okay, let's switch to the practice. Before that, let me show one example. So from our weather application. So up. So we have a repository here, right? So why we have it? Because okay, so I think there was some crash. Let me open it on this emulator. So in that repository, there is a quite complex logic, right? So we are fetching our get. So let's see some complex logic. Yeah. So yeah, let's see this. So there is a method getWeather, and this method can be called from several pages, right? So we have several pages in our app. So I will show it, and this method can be required from several pages, and it has a complex logic. So what it do? It initially tries to fetch data from our remote data source. In our case, it's OpenWeather API. And if it fails to do so, let's see how it's implemented. Yeah, if it fails, it just throws exception, right? But when refresh is false, it gets it from the local data source. Yeah, I got it. Yeah, so I got it. Sorry. So there was a refresh boolean. So if it's true, it fetch that data from the remote, or if it's false, it gets from the local. But it's quite often that when this request fails, it will just get the data from the local data source. So we can implement it here. But imagine that we don't have a repository, right? So we don't have a repository, and we have to place all of this logic inside our view model. And as we use it from several places, for example, in the home fragment or in other fragments. So yeah, I think this emulator halted now. Let me close it and let's cancel this and let's run again. Okay. Yeah, so when we have several screens or several view models that use this logic, this logic will be du duplicated, right? So we have to write it in every view model. So that's why it's good to introduce the repository class, which holds the logic. So it will be the same for all view models. Let's see other examples. Some. This one is search weather. Okay. Yeah, basically that's it, right? So that's why we need this repository class. Yeah, let's switch to our GodLab. This one, что там на приложение? Смело. Quicker. Scramble. Давайте тогда запускать в пульт. Прикольно. На эмулятор добавлено, ханда и краш было. Креда. Кип стоппинги, да.
Мне кажется, он использует вот эту чакер-библиотеку, которая... А нет, не использует его. Ладно, давайте будем дебажить, почему он крашится. Вот Jack Interceptor. Да, вот, использует вот такой интерсептор Чак. И это у нас получается какая-то библиотека. Здесь свечимся на Project. Вот так. Вот у нас это получается вот эта библиотека Чак Library. Да, вот, точно он использует его. И давайте найдем его. Чак. И на нам нужно, скорее всего, обновить версию его. Вот dependencies. Вот у нее 1.1.0, да, то есть. Давайте теперь это скопируем и да, вот эта библиотека и давайте его версия до сих пор 1.0. А, да, он получается такая старая библиотека. Но, вот проблема. Ну окей, нам он не нужен, да, он используется для дебага. Если заметили тут, он используется только для дебага. Поэтому мы можем его убрать. Сделать Optimizing Ports и потом убрать его отсюда тоже. Надо просто поискать, где нужно. Давайте удалим это. Удалим это тоже. И... Да, он используется еще тут. Удалим его тут. Ну, думаю, все. Все удалили. Давайте теперь перезапустим. Да, это, скорее всего, используется для этого интерсепшена наших запросов. Можно их посмотреть. Вот, есть такая библиотека Chuck, и там можно посмотреть все запросы. Есть еще библиотека Chucker. Ну, он более нормальный вроде. Chucker, Android. Ну, вот это. Вы видите, он новый. И он тот же самый интерсептор. То есть, да, можно посмотреть все запросы, которые уходят. Напилиться еще. Ну, эти запросы можно посмотреть еще вот тут. Там Inspection. Там есть Network Inspector, поэтому он так сильно нам не нужен. А тут Warnings. Они вот этот. И делаем commit. А, у нас этот. Оказывается, RPL мод остался включенным. Давайте обновим. И все, да, вот. Ну, я имел в виду вот этот запрос, он же fetch weather, то есть он загружает этот weather, да? Он может использоваться в нескольких местах, например, допустим, тут-то, или, не знаю, как он на другом пейдже. Поэтому он может быть использоваться в нескольких view-модулах, и эта логика у нас может повторяться. Поэтому нам нужен как раз тот репозиторий. Окей, давайте перейдем в наш practice. И нам нужен вот этот проект. Это у нас вот как раз Fundamental Starter Apps. И там есть вот репозиторий Pattern Starter. Ну, у меня вот это тоже есть. Давайте открою. Это было. Ладно, заново открою. Open. Projects. И вот Startups. И там репозиторий паттерн. Ладно, не видно. Вот не видно. Репозиторий паттерн стартер. То есть open. Ну давайте пока расскажу про этот проект.
У нас, получается, есть вот такой скрин, и там есть вот, ну, то есть там список видео, список каких-то видео, еще этих текстов, да, то есть text view, там, image view. И когда нажимаем на него, он вроде открывает этот YouTube channel. Он, получается, сейчас грузится из интернета, то есть этот код уже есть. И нам нужно теперь добавить вот, кэшинг, да, то есть. Давайте я покажу. Вот. Давайте раним это вот тут. И нам нужно вот как раз добавлять. Ну, то есть он, если мы включим Airplane мод, он уже не заработает. То есть мы, так как мы не используем кэширование, да, и мы добавляем вот этот кэширование с использованием репозитори паттерна. То есть через репозитори. Ну, тут они готовили все, там, room, entity, все это создали уже. Ну, вот, то есть, когда интернет есть, он так грузит нормально. Давайте откроем один из них. Ну, когда нажимаем, он просто открывает этот в YouTube, да. Ну, да, откроется. И, но когда интернета нету, давайте отключим интернет. Airplane mode. Да, он уже скачал это все. Давайте входим и заново зайдем. Так, где это теперь? Unscramble. View. А вот это. Вот network error, да, то есть. Так как мы не используем кэширование, он так пустой. И это как-то не очень, да, потому что мы уже один раз загрузили, и было бы круто, если бы показалось бы из кэша. Давайте это сделаем. Ну вот, получается, у нас архитектура выглядит вот так. Есть UI layer, есть domain layer, есть data layer, да. И обычно вот repository implementation, он находится в data layer, но его интерфейс находится в domain layer. Ну, сейчас покажу его. И у нас логика будет вот так. То есть есть activity фрагмент, который... и есть view model. View model хранится дата, вот live data. Activity или фрагмент на него подписывается. Когда он меняется, меняется, естественно, тот UI. И ViewModel, в свою очередь, берет данные из репозитории. То есть раньше мы брали прямую из Remote Data Source или из Room, теперь он берет из репозитория. А в свою очередь репозиторий решает брать откуда, да, то есть он смотрит на Network Connection и берет на из нужного ресурса. Ну, это вот такой overview. А тут говорится про то, что я рассказал там. Можете вот желательно прочитать, желательно это сделать на английском, прочитать один раз, и тогда, думаю, прям сильно поймете. Да, есть разные виды кэшев. Тут вот про use cases говорится. Но у вас structured data, если у нас это structured data, то желательно использовать room. Вот, давайте теперь сделаем. Давайте создадим класс видео с репозиторией. Я пока буду делать так, потом объясню. Да? Давайте все это вставлю. То есть в этом репозитории у нас будет один метод, называется refresh videos. Что он делает? Он берет этот видео из нетворка и сохранять его базу данных. То есть у нас здесь уже DAO готовы. Он все это уже говорил, став 9 лекции, тот же самый. Просто тут готовый он. И есть уже готовый этот ретрофит. Это уже у нас был 11-я вроде лекция. И мы добавили репозиторий. Он вот переносится на I/O поток. Хотя, думаю, можно и не изменять его, да, вот тут Suspend используется, да, можно и не менять, ну ладно, переносится на ее поток и потом да, вот, отправляет запрос, потом берет его и сохраняет базу данных. А, нужно все-таки, да, тут не Suspend Fun, поэтому нужно.
Это Тайо поток. И теперь давайте добавим live дату. То есть у нас будет общая live дата, который может уже подписаться наш этот наш давайте удалим наш view model, да, view model, то есть что это делает, это вот берет, вот у нас есть видео, да, и он берет как раз из нашего баз данных, то есть он берет из баз данных вот get videos, он возвращает live data и использует функцию map, то есть меняет его формат. Если тут у нас был это возвращал у нас database video, это entity класс, то он меняет его на domain model, да? Если посмотрите на эту функцию, это обычная extension функция, это возвращает у нас div byte video, то есть он берет database video и возвращает от него список div byte video. Ну, они прямо одинаковые, различие только в том, что вот этот класс, он у него нету таких аннотаций, entity и все такое, да. Почему создали вот этот класс? Вот это самое важное, кстати. Он, если заметили, он находится в domain папке, то есть domain layer. Это вот как раз тот класс, который показывался в clean architecture. Давайте покажу тут еще раз. Clean architecture images. Вот это как раз вот тот entity класс. То есть видите, он находится в domain layer. И нам нужен такой класс, который не знает о деталях. А в свою очередь, вот этот класс, вот entity, он деталь уже. То есть мы же могли использовать другую базу данных, не room, да, то есть там куча баз данных. SQLite есть, Realm есть, там еще есть там что-то, OVM, что ли такое, типа. И можно использовать какую угодно базу данных. Можно даже in-memory использовать, какой-то там кэш имплементить. Но вот этих деталях, вот этот domain model, он не должен знать о них. То есть он не должен быть независим от них. Поэтому у нас создается такой другой модул, и это очень хорошая практика, вот постоянно делайте так. И у нас есть дополнительный mapping logic на него, да, то есть у нас есть вот видео класс, и от него мы делаем map на наш domain класс. Вот это называется mapper. Обычно вот эта логика находится в каком-то классе mapper, но тут просто сделали extension функцию. Так. Да, вот, то есть тут обычный маппинг, да. Ну, вроде все. Давайте. Он у нас уже готов, наш репозиторий. Теперь его нужно соединять с нашим ViewModel. Для этого мы открываем наш ViewModel. Там добавляем вот этот код, ну то есть создаем, собственно, наш репозиторий. Да, вот все эти методы уже готовы. Опять же, если не понимаете, почему это нужно, тут прямо Google классно сделали, все документировали, можете вот читать документацию этот. Но если посмотрели предыдущие лекции, вы должны понять да, их. Там, если нет, то лучше. Придется вот это читать все. Ну да, тут создали репозиторий наш. То есть наш ViewModel теперь использует репозиторий. Не напрямую, там фетчить его из Room или из Retrofit, да. И у нас есть метод вроде тут. Да, вот. Refresh data from network. То есть раньше он использовал прямую Retrofit. Вот, DevByte Network, да. Вот, DevByte Network. Это у нас класс, который использует объект, который использует Retrofit, но теперь он не должен его использовать, он должен работать через репозиторий. Ну, да, меняем его, то есть теперь нам это не нужен. Вот. Даже есть вот to do replace with this one, да.
и меняем его вызов тоже. То есть что делает этот метод? Он создает корутину, так как у нас suspend функция есть, и там вызывает как раз вот репозиторий. То есть он отправляет запрос на наш репозиторий, тут еще он где-то должен подписаться, да? То есть он вызывает refresh video, в свою очередь вот этот он отправляет запрос и сохранить его DAO. Когда это сохраняется, у нас происходит как раз вот триггер нашего live даты, да? То есть вот он возвращал live дату, и мы можем подписаться на него. Давайте подпишемся. Для этого у нас уже есть готовый live дата, нам достаточно его вот так поменять. Вот раньше мы сами меняли его, тут используя backing property. Теперь нам это уже не нужно. То есть у нас уже есть готовый live data из нашей репозитории. Удаляем. Тоже удаляем. Вот. И на эту live дату теперь можно подписаться, да. То есть, ну, уже он подписан. То есть он до этого был, до этого вот фрагмент был подписан на него. И когда он меняется, вот как раз используется вот... нет, тут используется старый метод. Ну, можно использовать вот этот list adapter, да, чтобы он быстро работал. Ну, окей. Давайте запустим. О, я не тут нажал. Ладно. Да, придется опять вот так запустить. Ну вот, он сначала загрузил все это. Сохранил базу данных. Теперь отключаем интернет и делаем и зайдем еще раз. Входим еще раз и все работает. А вот картинки, вот если заметили, картинки они не грузятся, да, потому что мы картинки не храним в наш room. То есть картинки они хранятся, тут наверное используется Glide или Coil. Давайте посмотрим, что тут используется. Они хранятся и в его кэше, то есть в кэше Glide или Coil. Видео. И тут есть, скорее всего, какой-то image view. Icon. Guideline. Вот image view. И там есть вот image URL. Это у нас binding adapter. А, да, используется Glide. То есть у Glide есть встроенный кэш, они хранятся там. Если эти картинки не успели загрузиться, когда интернет было, то они так и не загрузились. А те, которые успели загрузиться, они уже загрузились и хранятся в кэше. И вот, кстати, есть такой интересный кейс. Такой. Давайте заходим в настройки. И когда очищаем данные, давайте очистим только кэш. Очистить только кэш, не все данные. И давайте зайдем обратно. И посмотрим, что у нас нет, что у нас есть. Давайте вот так зайдем. То есть это у нас уже in-memory кэш получается. Теперь видите, вот этих картинков тоже нет. Но есть данные. Это что означает? Это означает, что у нас room хранит не в кэше, а в каком-то persistent storage. А вот именно Glide они хранит в каком-то кэш directory, да, то есть они тоже persistent, но когда мы очищаем кэш, эти фотографии тоже удаляется. Ну, то есть у нас есть несколько типов файлов. Вот это у нас была практика. Я тут слышу код. Ну и вроде все. И это вот как раз separation of concerns, да, то есть у нас логика разделилась. Если раньше это было view модули, то мы создали еще один класс. Ну, это не было view модули, но если бы не было репозитории, то всю эту логику пришлось бы писать в view модули. То мы создали еще один класс, который отвечает только за загрузку данных. А как он это делает, это уже ответственность, responsibility, да, то есть это вот как раз Single Responsibility Principle. То есть за это отвечает только репозиторий. Если бы это не было, то у нас ViewModel бы отвечал бы, и у него же есть и другие responsibility, то есть и поэтому у нас бы это
нарушал бы наш single responsibility principle. Вроде все. Ну, про work manager я скажу в следующем видео.